Всем привет, с вами я, Вика, и сегодня я буду обустраивать мою квартиру. Такое. Видите, у меня новый тут мышь, нормаленько так. Темно-синий мне надоел, хоть это и мой любимый цвет. Так, давайте начинать. Прикольно, мне кажется, вот так. Потому что вот этот попробуем. Нет, так еще красиво, мне кажется. Розовенький сочетается с обоими. Так, надо мне... Давайте сюда. Блин, надо столик. Столик. Давайте что. Так, значит... Может, свечку поставить? Что-нибудь декорное надо. О, яйцо. Вот так, мне кажется, как-то. Нормально, мне кажется. Да, сойдет. Так. Может, сюда можно поставить хотя бы лилию? Так, вот так вот лилии сойдут. Давайте картину. Сюда. Так, я не понимаю, чего мне поставить? Слушайте. Может мне поставить
Так. Я не знаю, что поставить надо. Правильно. Ну, слушайте, может книжку поставить? Так, вот так вот, нормально. Я думаю, давайте еще поставим. Так, надо вот сюда заходить, сюда. Ну, вот так. Вот так вот, да, сойдет так вот. 2 штуки сюда. Угу. Так. Так, сейчас. Так. Я думаю, да, вот это сюда, это сюда, это сюда. В принципе, все. Не, надо еще что-то постелить, я думаю. Или не надо. Так, ну что у меня тут есть? Так, предлагаю поставить какой-нибудь коврик. Так, о, сакуру надо. Их 3 штуки. Вот так вот. Вот так вот идет. Ну все, в принципе. Мне нравится, как это выглядит. Ладно, тогда сойдет, что ли. Все сойдет. Точно сойдет. Так. Сюда поставлю. Надо сюда что-то поставить. Давайте вазу поставим. Все серое, блин. Все белое, все серое. Или синенький вазу. Да, синенький лучше пойдут, я думаю, так. Они такие миниатюрные, потому что... Так, где они? Типа они в декоре должны быть. Ну вот это вот с цветами поставлю. Ну как-то так. Вот на этом конец. Всем удачи, всем пока. Серия будет завтра.